В городе продолжается демонтаж нестационарных торговых объектов. На этой неделе были разобраны сразу пять незаконно установленных палаток на улице Чернышевского. Однако не все хозяева ларьков оказались согласны с действиями администрации. На что готовы предприниматели, защищая свой бизнес, смотрите далее. Палатка рядом с домом 32 на улице Чернышевского стоит здесь уже 18 лет. Ее владелец Борис Кузьмин утверждает, на это у него есть все права. Показывает схему расположения ларков в городе от 1998 года и договор, срок действия которого истек в 2014. Говорит и про новую схему и про то, что теперь место под палатку выделяется на конкурсной основе. Знает, но правила администрации принимать отказывается. Мы считаем, что проведение конкурсов на территории города Серпухова незаконно. Мы, как аборигены предпринимательского движения города Серпухова, имеем право на преимущественное продление, пролонгацию тех договоров, которые существовали, и вообще мы имеем право. У администрации точка зрения другая. Договор истек в 2014 году, а вместе с ним закончились и все права предпринимателя. Найти собственника этой палатки чиновники не смогли, поэтому приступили к демонтажу своими силами. Данный земельный участок является муниципальным. На муниципальном земельном участке расположен, как вы видите, нестационарный торговый объект. Без договора на право размещения данного объекта и договора аренды земельного Участка. Мы пытались установить собственника э, данного объекта, то, то лицо, которое осуществило установку данного павильона. Мы направляли э, уведомления, расклеивали уведомления на палатке по границам земельного участка, расклеивали уведомления э, с предупреждением, чтобы собственник обратился в администрацию, либо убрал незаконный объект. Борис Кузьмин показывает объявление о демонтаже, которое было наклеено на палатку. Говорит, никаких других уведомлений он не получал. В конце 2015-го предприниматель писал письмо на имя градоначальника с просьбой включить его ларьки в новую схему. Но ответа не было. За день до сноса бизнесмен подал исковое заявление в суд и теперь требует не трогать палатку до вынесения судебного решения. Я офицер запаса, ветеран военной службы, Награжден боевой наградой за боевые заслуги за участие в боевых действиях. За в закавказе в Я и это представлял. Ничто у нас не берется во внимание. Это нормальные условия. Защищать свой ларек бизнесмен был готов в прямом смысле слова собой вместе с продавцом. Он закрылся в ларьке. В это время уже приехала группа поддержки. Такие же, не согласные с новыми правилами, предприниматели они оккупировали павильон и требовали убрать технику. У нас один из предпринимателей выиграл конкурс на право размещения торговой точки нестационарной. Опять же снесено. Даже включено в соответствии с постановлением главы города. Все равно снесли. Устроить голодовку, поджечь себя и детей, чего только не обещали предприниматели представителям администрации и полиции. Оснований для сноса их палаток бизнесмены не видят, требуют решения суда и документов на землю. Документы подготовки, то, что это земля муниципальная, действительно. Представители администрации уверяют, на демонтаж незаконного объекта, стоящего на муниципальной земле, у них есть все права. На несогласным предлагают обращаться в суд. В этом конфликте есть еще и третья сторона. Жители у них свое мнение. Ко мне в стучались, когда я не пускал, чтобы свет подключали. Она нам совершенно не нужна. Пьяные крики, санье вот здесь вот по окнами, извините, оно нам надоело. Поэтому с сегодня... Эта палака, она совершенно не нужна. Завтра будет другая. Слова жителей подтверждают и полицейские. В ходе недавней контрольной закупки из этой палатки изъяли два ящика водки. Спиртным здесь торгуют в нарушение закона. Продажа алкоголя в нестационарных торговых объектах давно запрещена. Спустя пять часов выяснения отношений палатку все-таки демонтировали. Хранится она пока будет на территории комбината благоустройства. Если суд примет сторону администрации, бизнесмену придется компенсировать затраты предприятия по вывозу ларька. Если прав останется предприниматель, палатка Вернут на место. Всего в этот день в микрорайоне Чернышевского было демонтировано пять павильонов, а в списке незаконных торговых объектов числится 61 ларек, 16 из них уже разобрали.